С ним или без? С ним? А может, все же лучше без? Ты в любом случае красавица, мам. Знаешь, не каждый день празднуешь 20-ю годовщину свадьбы. Маринет, подойди, пожалуйста. Ну? Что ну? Ну, усы, я их подстриг. Коротко или совсем сбрить. Или неровно с этой стороны. Ты отлично выглядишь, пап. За исключением одного. Ой, спасибо, милая. Не за что, пап! Вы опаздываете. Не забудь, мисс Шамак через полчаса должна приехать за тортом Эйфелевой башни. Ты уж не подведи нас. Да, не переживайте, передам. Надо же, 20 лет в браке. Круто, да, Тики? Когда тебе хорошо, время пролетает. И стоит на месте, когда делаешь домашку. О, привет. За тем столиком родители девочки, с которой я дружу. Да, я их помню. У них лучший хлеб во всем Париже. Доченька, ты не могла бы одеться как-нибудь поприличнее? А что не так? Я же сняла кепку. Да, но сегодня особый день. Да, обычный день рождения. Нет, это особый день рождения. Это семейная реликвия. Ее сделал один из наших предков много лет назад. Она передается из поколения в поколение на 15-летие. И сегодня я передам ее тебе. Это очень мило, пап, но у меня уже есть часы. Они модные и точные. Иногда не все видно с первого взгляда. Скажу по секрету, наш предок опередил время. Но, конечно, я пойму, если ты просто хочешь пару новых роликов. Нет, пап, мне очень нравится. Круто, спасибо. Тебя уже ждут друзья? Да, но я не хочу тебя оставлять. Все нормально. Нет, иди. Береги нашу реликвию. Давай, Маринет, у тебя получится. Просто запомни формулу. Думай, Маринет, думай. Я бы давно запомнила, если бы ты не отвлекала меня своим подбадриванием. Привет, Аля. Что такое? Что? Спор между Алекс и Кимом? Нет, конечно, я не забыла. Уже и плакат сделала. Все на меня рассчитывают, да? Через 5 минут? Конечно, я уже нахожусь в пути на подходе. Но, Маринет, ты должна отдать миссис Шамак торт, помнишь? У меня 20 минут до ее прихода. Я обещала принести плакат, на меня все надеются. К тому же там будет Эдриан. Ты не успеешь добраться до Трокадера за 5 минут, это очень далеко. Далеко, но только не для Леди Баг. Тики, давай! Молодчина, Маринет! Зря вы за нее болеете. Похоже, Алекс вообще не придет. Наверное, испугалась такого крутого спортсмена. Рано радуешься, Ким. Не зазнавайся, хвостун, ведь тебе сейчас придется глотать пыль за моей спиной. Усек? Да ты мне не соперница, у меня шея толще твоей ноги. А это хорошо? Так, давайте огласим правила. 2 круга вокруг фонтана, примерно полкилометра. Первый, кто пересечет финишную черту, будет признан победителем. Если выиграет Ким, Алекс отдаст ему свои ролики. Если выиграет Алекс, Ким не будет брать никого на слобод до конца учебного года. Нас уже достали твои слабо. Да хватит уже! На старт! Внимание! Подождите. Что, уже сдалась? Подержи, пожалуйста, Аля. Не хочу уронить во время гонки. Подожди, подруга, я не могу, мне надо... Следи за ними, это семейная реликвия. Маринет, подержи, мне надо записать гонку для блога. На старт! Внимание!